Я часто пользуюсь Wi-Fi в библиотеке. Я студентка, обучаюсь в городе Луганск, но когда приезжаю домой на выходные, есть необходимость пользоваться интернетом. И это очень хорошо, что в библиотеке можно прийти и бесплатно пользоваться интернетом. И здесь я могу как-то переписываться с друзьями в соцсетях. И находить необходимый для меня материал для учебы и для работы. Я нахожу интересные программы, интересные сайты и скачиваю оттуда самую интерес, ну, интересную музыку, вся, всякую информацию. Общение в социальных сетях, полезную информацию, фильмы, видео, картинки. Вся информация, которая может только быть. Мне библиотека дала много общения. Я нашла много новых друзей. Могу общаться ну, с некоторыми друзьями, которые находятся далеко от меня. часто хожу в библиотеку и нахожу много полезной информации в книгах и в интернете. В интернете можно найти очень много. И видео, и картинки, особенно домашние задания. Я хожу в библиотеку, чтобы играть на компьютере и находить всякие информации. Мне нравится в библиотеке играть в танки онлайн. Что-то классно. Мы учителя. Нам нужно идти со временем в ногу, чтобы не отставать от наших умных учеников. Уроки должны наши быть интересные, чтобы на уроках была презентация, чтобы мы владели компьютерными технологиями. Именно за этим мы приходим в библиотеку. Здесь нас доступно. з поніманням к нам відносяться і вчать нас працювати на комп'ютерах. Нам дуже подобається і ми з удовольствием приходимо сюди в бібліотеку вчитися. Я дуже задоволена, що я навчилася е, володіти комп'ютером, інтернетом. Завдяки цьому маю можливість зв'язатися з друзями, знайомими. Все це безкоштовно, тому дуже велике спасибі. Shut <laughs> up,